Думали, война между Трампом и Маском завершилась? Как бы не так. Я говорил вам, что самый богатый человек в мире, сидящий при этом на кетамине, еще нанесет удар. И, судя по всему, он на него все-таки решился. Теперь Маск хочет создать свою партию, и он не ограничился мемами, уже начат процесс ее регистрации. Конечно, его в любой момент может отпустить, и он снова удалит все твиты, принесет извинения и затихарится. А может и наоборот, стадия мании продлится дольше, и он создаст серьезные проблемы Трампу и трампизму как явление. Самое парадоксальное, что его действия действительно могут навредить как раз нынешнему президенту США. И более того, могут запустить процессы, которые заставят немного республиканцев перестать плясать под дудку Трампа. Давайте вновь взглянем на американский политический ландшафт. К сожалению, США все еще остается самой влиятельной страной в мире, поэтому происходящие в ней процессы будут иметь прямое влияние, в том числе и на войну в Украине. Как вы помните, первый раунд боя двух бывших возлюбленных произошел в начале июня, когда Маск анонсировал взрыв информационной бомбы в Твиттере. Он написал, что Трамп фигурирует в так называемых файлах Эпштейна, материалах расследования по скандально известному финансисту и преступнику Джеффри Эпштейну. Маск написал: «Пора бросить по-настоящему большую бомбу. Трамп есть в материалах Эпштейна, именно поэтому их до сих пор не опубликовали. Хорошего дня, Дони». Настолько дерзкое заявление мгновенно привлекло внимание СМИ и вызвало шок. Маск фактически обвинял бывшего покровителя в связях с одним из самых токсичных скандалов десятилетия, связанным с педофилией. Однако вскоре Маск удалил эти свои посты. Вероятно, сказанное было больше эмоциональной местью, чем тщательно просчитанным ходом. Тем не менее, джин был выпущен из бутылки. Трамп публично отмахнулся, назвав выпады Маска старыми новостями, уверяя, что его имя давно всплывало в деле Эпштейна без каких-либо последствий и доказательств. Собственно, имя Трампа фигурировало действительно в старых адресных книгах и списках контактов Эпштейна, но доказательств причастности экс-президента к преступлениям не предъявлено публично и не заявлялось. То есть, а фотографии вместе с Эпштейном имеются в большом количестве. Собственно, не раз его оппоненты отмечали, что если профайлы по Кеннеди и их раскрытию Трамп всегда говорил с охотой, то на вопросы, будут ли опубликованы файлы по делу Эпштейна, он всегда отвечал невнятно. Однако на личном уровне Трамп явно воспринял атаку Маска как предательство. В интервью NBC он пренебрежительно отозвался: «Вы имеете в виду человека, который лишился рассудка?» В частных разговорах Трамп говорил, что бедняге Маску нужна помощь, отказываясь от любых попыток примирения. Так, бывшие друзья превратились во врагов, и конфликт начал стремительно набирать обороты. Через какое-то время после выпада Маска со списком Эпштейна Трамп перешел от обороны к нападению и обострению, что лично мне кажется его большой личной ошибкой. Будучи теперь президентом США, он нашел болевую точку оппонента – иностранное происхождение Маска. Все знают, что Илон Маск родился в Южной Африке и стал гражданином США только в 2000-х годах. И хотя лишить американского гражданства просто так невозможно, Трамп начал угрожать именно этим. Собственно, комментируя свой грандиозный бюджетный законопроект One Big Beautiful Bill, который стал яблоком раздора, так как, по справедливому замечанию Маска, он лишь раздувает госрасходы, Трамп открыто указал на то, что новые меры лишат компании Маска государственных преференций. В частности, закон отменяет налоговые льготы при покупке электромобилей, начиная с 30 сентября. Президент ехидно заметил, что без господдержки Илону, вероятно, придется свернуть лавочку и отправиться домой, в Южную Африку. Больше никаких запусков ракет, спутников или производства электромобилей. Страна сэкономит состояние, сказал он. Иными словами, Трамп пригрозил перекрыть Маску кислород, убрать субсидии и контракты, на которых в немалой степени держатся и Tesla, SpaceX и другие проекты. Сам Трамп позже прямо заявлял, что может урезать федеральные контракты фирмам Маска в ответ на его нелояльность. На следующий день Трамп сделал еще более беспрецедентный шаг. Когда журналисты спросили его, не собирается ли он депортировать своего опального советника, президент ответил: «Надо будет это изучить», и добавил загадочно: «Может, нам стоит натравить Доуж на Илона». Напомню, Доуж — это тот самый, или Доги, тот самый департамент эффективности, который когда-то возглавлял Маск. Видимо, Трамп намекнул, что теперь это ведомство займется самим Маском, проверками, аудитами и прочими неприятностями. Фраза прозвучала почти как угроза начать процедуру лишения гражданства. Эти намеки взбудоражили юридическое сообщество. Можно ли вообще депортировать натурализованного гражданина США? Эксперты хором заявили, что просто так нет, это противоречит Конституции. Единственный путь — денатурализация, то есть отмена гражданства через суд, и только если будет доказано мошенничество при его получении или тяжкие преступления вроде терроризма. Разумеется, ничего подобного в случае Маска нет и близко, хотя некоторые поговаривают, что Маск все-таки хитрил, получая синий паспорт, но я не специалист. Таким образом, слова Трампа выглядели чистой воды запугиванием, попыткой приструнить оппонента, показав, кто хозяин. В истории США крайне мало примеров лишения гражданства за политическую нелояльность. Эксперты называют заявление Трампа безответственной риторикой для запугивания оппонента. Какой она и является. Даже
Даже некоторым консерваторам такая угроза показалась чрезмерной. Британская Гардия назвала ее тошнотворной даже при всей неприязни к Маску. И все же эффект был достигнут. Конфликт вышел на новый уровень. Президент фактически сказал одному из самых богатых людей мира: до какого самому богатому будешь возражать, вышвырну из страны. Подобного Америка, кажется, не видела никогда. Массовая аудитория наблюдала за этой схваткой с изумлением и тревогой. В воздухе запахло нешуточной дракой, где на карту поставлено очень многое. Илон Маск не был бы собой, если бы спасовал. Я еще в прошлом видео об их ссоре говорил, что не стоит его недооценивать. Маск — новый тип персоны, технофашист, как их называют вместе с Питером Тилем, с гигантскими деньгами и возможностями, ну и с проблемами с башкой в придачу. Вместо того, чтобы извиниться, он решил ударить Трампа там, где того действительно можно ранить, в политической плоскости. Раз уж президент намекнул на показать Маску Африку, Маск заговорил о том, чтобы создать собственную партию и отнять у Трампа власть, показать ему Америку. Еще в середине июня Маск в сердцах обещал организовать новую политическую партию в ответ на чудовищный бюджетный законопроект Трампа, тот самый, который миллиардер называл не иначе, как долговое рабство. Тогда многие не восприняли это всерьез, мало ли горячих твитов у Илона. Он тот еще шитпостер, но под конец июня, по мере того, как законопроект все-таки проходил через Конгресс, Маск только раззадорился. К 4 июля, символично в День независимости, он провел опрос среди своих подписчиков в Твиттере. Вопрос был прямым. В День независимости спросим: хотите ли вы независимости от двухпартийной, или, как некоторые говорят, однопартийной системы? Создавать ли нам партию Америки? Результат опроса: более миллиона человек проголосовали, из них 65% за создание новой партии. Маск торжественно провозгласил с перевесом 2:1: вы хотите новую политическую партию, и она у вас будет. На следующий день, 5 июля, Илон перешел от слов к делу. Он официально объявил о запуске новой партии под названием America Party. Партия Америки. По словам Маска, цель новой партии — вернуть людям свободу и избавить страну от коррумпированной однопартийной системы, которая, по его мнению, сложилась в Вашингтоне. Он обвиняет и республиканцев, и демократов в сговоре и попрании интересов простых американцев ради расточительства и казнократства. Маск позиционирует свою партию как движение независимых патриотов против истеблишмента. Интересно, что он не планирует сразу брать высоты вроде президентского поста. Да он и не может баллотироваться в президенты, будучи рожден за рубежом. Это наша с ним общая боль. Не в смысле, что он не может, моя боль, а в смысле тоже при всем желании я не смогу быть президентом Соединенных Штатов. Ну, кстати, еще не смогу быть президентом России, потому что у меня американская игра. Никаким президентом нигде я не смогу быть, хотя, наверное, где-то есть исключения. Стратегия более хитрая. Привести своих людей в Конгресс в нескольких ключевых мест. Такая небольшая фракция Америки могла бы стать золотой акцией. Ни республиканцы, ни демократы не имели бы большинства без поддержки партии Маска, потому что в обеих палатах часто минимальный перевес у одной из партий. Он открыто заявляет, что цель — держать баланс силы, блокировать худшие перегибы обеих партий. По сути, Маск метит в роль мощного спойлера или кингмейкера. Ни вашим, ни нашим. А у кого хватит ума и смелости заручиться поддержкой Америки, тот и выиграет. Для Трампа объявление новой партии стало ударом. Ведь Маск не просто какой-нибудь политический мечтатель. Он самый богатый человек мира. У него гигантская армия фанатов, своя медиа-империя. Он доказал, что умеет убеждать миллионы людей, даже если обычно продает им электромобили и мемы с доккоином. Теперь этот ресурс обращен против Трампа. Тот самый ресурс, что помог Трампу победить. Дональд Трамп публично отнесся к затее Маска с явным презрением, но, судя по количеству постов, которые он посвятил, и по количеству упомянутых раз, идея Трампа явно задела. В тот же день, 6 июля, перед вылетом с авиабазы, президент ответил журналистам, что считает действия Маска смешными. «Начинать третью партию нелепо», — заявил он журналистам, стоя на летном поле. Он напомнил, что в США всегда была двупартийная система, и она, по его мнению, прекрасно работает. Третьи партии никогда не добивались успеха. Пусть забавляется, но это смешно. Трамп всячески подчеркивает, что система заточена под две партии, а любое третье движение лишь сеет раздор. Единственное, на что годятся третьи партии, сказал он, это полный тотальный хаос, подчеркнул президент. Иронично, что это говорит человек, чье президентство многие сами называют эпохой хаоса. Тем не менее, таким образом Трамп пытается убедить избирателей и спонсоров, что Маск занимается ерундой и раскалывает патриотический лагерь, как он его видит, на радость демократам. Честно говоря, ровно этим Маск и занимается. В какой-то веке Трамп понимает ситуацию правильно. И, надо сказать, эта ситуация всерьез ему угрожает. Так как партия расколет именно республиканский электорат, размывая голоса. Демократы, конечно, преимущественно идиоты, судя по их политическим кампаниям последних лет, но не настолько, чтобы пропустить такую подачу. Помимо риторики, Трамп продолжает давить на уязвимые точки Маска. В своих постах он высмеивает Илона как сошедшего с рельс поезд за последние недели. Президент намекает, что Маск пошел в разнос после ухода из администрации. Трамп также раскрыл некоторые детали их размолвки. Например, заявил, что Маск был против отмены мандата на электромобили, хотя знал об этом заранее и якобы обещал, что это его устроит.
Когда я убрал его дурацкий электромобильный мандат, он просто сошел с ума, написал Трамп в своей сети Trust Social, еще недавно рекламируя Tesla, считая объявление, которое тот ему дал Маск, прям по бумажке, рекламируя Tesla. Президент США, сука, какие конченые. Он также обиделся, что Маск пытался пристроить своего знакомого демократа до мозга костей руководить НАСА, на что Трамп не согласился. Эти бытовые подробности Трамп выносит на публику, чтобы выставить Маска обиженным и капризным. Мол, не получил всего, чего хотел, вот и взбесился. Надо сказать, мы с вами и так об этом знали. Потому что администрация США — это решето, где непрофессионализм в нынешнем Белом доме смешивается с жадностью и глупостью. Так что эту историю про руководство НАСА мы с вами уже знали из СМИ. Кроме того, президент не забыл козырнуть своими успехами. Он подчеркнул, что буквально республиканцы — отлично отлаженная машина, которая только что провела через Конгресс крупнейший законопроект в истории страны. Речь о том самом красивом законопроекте на 3,3 триллиона, против которого бунтовал Маск. Трамп хвалится, что закон включает рекордное снижение расходов и налогов, намекая, что именно он выполняет данные народу обещания, тогда как Маск всего лишь болтает в интернете. Правда, скромно умалчивается, что часть экономии достигнута за счет ударов по зеленому бизнесу, в том числе Маска, но для Трампа это даже плюс. Он может представить отмену субсидий на электрокары как избавление от лоббистских поблажек для миллиардера. Ну и также он умалчивает, что этот закон раздует госдолг США, а не сократит его. Оценки разные, но многие говорят примерно про плюс 5 триллионов. В общем, ответ Трампа сводится к высмеиванию и дискредитации. Он явно пытается внушить публике, что Илон всего лишь заигравшийся олигарх, который не понимает, куда сунулся. А заодно Трамп напоминает, что у него в руках рычаги власти. Если Маск вздумает по-настоящему мешать, то как не будет тебе больше ракетных запусков, намек на возможное лишение SpaceX государственных контрактов. Недаром прозвучала угроза обрезать финансирование компании Маска. Можно сказать, Трамп сейчас играет роль охранника двупартийной системы, отгоняя выскочку Маска прочь от кормушки. Истеблишмент республиканской партии тоже не горит желанием пускать третью силу. Многие правые комментаторы твердят, что Musk's American Party — это подарок демократам, ибо оттянет голоса у GOP. Сам Трамп открыто заявлял, что третья партия только разобщает правых, тогда как левые и так обезумели. В целом, что происходит, понятно, но у кого козыри на руках? У кого какие карты, как любит говаривать Трамп, и кто в костюме, а кто гол? Схватка Трампа и Маска вообще сама по себе беспрецедентна, потому что оба оппонента обладают колоссальными ресурсами и влиянием, хотя и разного рода. Давайте попробуем сравнить их козыри и шансы перетянуть канат борьбы на свою сторону. Дональд Трамп сейчас – это президент США во второй раз. Это значит контроль над исполнительной властью, возможность определять повестку, издавать указы, влиять на силовые структуры. Трамп уже использует свой пост, чтобы карать врагов. Теперь под прицелом оказался Маск и админресурс – главный козырь Трампа. Поддержка ядра республиканцев. Несмотря на скандалы, у Трампа по-прежнему преданная база из миллионов избирателей. Многие консерваторы скорее поверят своему лидеру, чем либертарианцу Маску. Республиканский истеблишмент хоть и ворчит, но деваться некуда, альтернативу Трампу они не видят. Двупартийная система играет на руку Трампу, он либо кандидат от ГОП, либо ничего. История США показывает провалы третьих партий, от движения Ральфа Нейдера до либертарианцев, и Трамп не упускает шанс напомнить об этом. Система устроена под него, а не под Маска. Но тут есть нюансы, о которых мы поговорим, когда будем говорить про преимущества Маска. Что еще у Трампа? Готовность идти на крайности. Трамп известен тем, что не брезгует сомнительными методами. От судебных преследований врагов до флирта с антиконституционными идеями. Его недавние заявления подтвердили, он готов в шутку или всерьез лишать гражданства неугодных натурализованных американцев. Такая непрогнозируемая жестокость может отпугивать избирателей центристов, зато держит оппонентов в страхе. Москве есть о чем задуматься. Шутки шутками, а неприятностей бизнесу Трамп создать может. И перед тем, как мы двинемся к Илону Маску и его козырям в руках, я напомню, что вы можете поддержать это видео вашим лайком, вашим комментарием и подпиской на канал. Все эти действия помогают продвижению видео, особенно ваши подписки. Также вы можете поддержать канал на Патреоне, ссылка на который находится в описании, и купив NVPN. Это средство для обхода блокировок, которое позволяет вам обходить блокировки. Блокировку Ютуба, как они называют, замедление, на самом деле, блокировка. Блокировку Твиттера, Инстаграма, чтобы в Твиттере наблюдать, что там Маск с Трампом обсуждают. Ну и многое другое. Естественно, заблокировано огромное количество ресурсов, а учитывая, как двигают в России новый этот госмессенджер, возможно, скоро попытаются заблокировать и Telegram, и другие мессенджеры. Поэтому VPN сейчас необходим, но какой вы решаете сами, если вы хотите поддержать этот канал, чтобы этот VPN, чтобы за него отвечал лично я. Ну вот вы мне, например, доверяете по моему слову, окей. Есть такая опция, это NVPN. Собственно, покупайте по ссылкам в описании, это пока легально, в России не запрещена покупка и использование VPN-сервисов, по крайней
крайней мере, пока. Если что-то изменится, мы, безусловно, предпримем необходимые действия для обеспечения безопасности и дадим вам знать. Ну а мы двигаемся дальше и переходим к Илону Маску. Боец в правом углу или в левом, как хотите. Значит, у него, во-первых, финансовая мощь. Маск богатейший человек мира. Ни одному третьепартийному кандидату в истории такие ресурсы не снились. Он может лично финансировать компании, СМИ, рекламу, не зависит от спонсоров вообще. А его предприятия Tesla и SpaceX — это тоже ресурсы, не только денежные, но и имиджевый. Многие видят в Маске успешного визионера, инженера будущего, что придает ему харизмы. Медиа-империя и армия фанатов. Под управлением Маска находится Твиттер, одна из крупнейших соцсетей и крупнейший новостной ресурс США. В какой-то степени Маск породил виртуальный образ Трампа перед вторым сроком последнего. Сам Маск в Твиттере — главная звезда, 147 миллионов подписчиков. Одним твитом Маск способен запустить федеральную дискуссию, особенно если перестанет высирать их сотнями в день. К тому же у него есть лояльная аудитория технооптимистов, или их еще называют технофашистов, криптоэнтузиастов, сторонников свободы слова, которые доверяют ему больше, чем политикам. Недаром его опрос про партию собрал 1 миллион с лишним голосов. Такой прямой контакт с массами — огромный козырь. По сути, Маск может вести избирательную кампанию 24/7 в интернете абсолютно бесплатно, что он и делал в преддверии последних президентских выборов, но в пользу Трампа. Также у него образ человека вне системы. В отличие от Трампа, которого многие уже воспринимают как часть старой элиты политической, хоть он и сопротивляется этому имиджу, Маск позиционирует как новое слово в политике. Он не типичный либерал и не консерватор. У него эклектичные взгляды за свободу слова против большого госдолга, но за технический прогресс, колонизацию, извините, Марса. Это привлекает часть молодежи и независимых избирателей, уставших от двупартийного болота. Маск прямо говорит, что система прогнила, и он ее перезагрузит. Такой месседж может найти отклик по опросам. Значительная доля американцев называют себя независимыми, разочарованными в ГОПе и в Демпартии. В этом смысле Маск играет на долгожданном запросе на третью силу. Также у него есть критическая инфраструктура. Интересный козырь Маска — его технологии, ставшие важными для государства. И вот тут важный момент, о котором я рассказывал в прошлом видео. Трамп думает, что контракты НАСА со SpaceX — это его козырь. На самом деле, я считаю, и многие другие, что все ровно наоборот. Ну, например, спутниковая сеть Starlink, без которой сейчас не обходится даже военный, не имеет аналогов в США, да и в мире тоже. Пока Маск в ладах с правительством, он их предоставляет. Но теоретически, если его совсем прижать, он может и козни строить. Сложно воевать с человеком, который заправляет интернетом для армии и запускает астронавтов НАСА на орбиту. Конечно, открыто шантажировать этим Маск не станет, но сам факт добавляет ему влияние. Хотя в том первом раунде он шантажировал довольно открыто, хоть и быстро отступил. С ядром республиканцев тоже не все так очевидно. Среди них куча людей, которым Трамп не нравится. Мага-республиканцы — меньшинство, но обычные, я имею в виду внутри самого политического кластера, не среди избирателей, а внутри самих избираемых. Но обычно представители партии вынуждены, как им кажется, вынуждены стелиться под Трампа, потому что на данном этапе он для них выглядит как беспроигрышный вариант. Однако за последние полгода Трамп столько херни наворотил, что уже и среди республиканцев все чаще раздаются голоса, что, может, пора перестать идти на сделки с совестью. Если появится влиятельная третья сила, которая будет отжирать электорат, то коня на переправе вполне можно будет попробовать заменить. Ну, того же Рубио, например. Несмотря на все козыри, у Маска есть и слабые места. Во-первых, конституционное ограничение. Президентом ему не стать, а в американской системе третий игрок без возможности взять Белый дом изначально в проигрышной позиции. Во-вторых, отсутствие опыта и команды. Одно дело твиты строчить, другое — выстраивать партию по штатам, выдвигать кандидатов, организовывать кампании. Здесь у Трампа фора, ведь за ним партия с инфраструктурой. В-третьих, Маск рискует репутацией. Если его партия провалится, это ударит и по его образу, хотя что там от этого образа осталось за последние месяцы. А вот Трампу не привыкать к скандалам, но и аудитория у Маска пересекается с трамповской. Это в основном правая центристская публика, жаждущая антивоук-повестки. Значит, неизбежно он будет оттягивать голоса у республиканцев, размывая фронт. За это его уже критикуют, мол, своими амбициями он лишь поможет демократам удержаться у власти. Но я уже рассказывал вам, что базово по своим ценностям Маск куда ближе к демократам. Экологическая повестка, свобода личности и все такое. Его клинануло, когда его сын стал его дочерью. Там просто фляга засвистела, но на фоне происходящего может вполне вспомнить, за что он всегда выступал и кто покупает электрокары. Это явно не мага-реднеки. Ну и тут давайте пофантазируем немного. Как всегда, базово
поставим вариант номер 0. Все помирятся, возьмутся за ручки и ускачет в закат. Маск уже давал заднюю, такое может произойти и снова. Он инфантилен и хаотичен. Да и Трамп тоже. Они еще на первом сроке нынешнего президента сходились и расходились. Росс и Рэйчел от мира американской политики. Но гораздо интереснее, конечно, глянуть на то, что может случиться в других сценариях. Например, Маск спойлер и победа демократов. Это то, чего опасаются в окружении Трампа и опасаются справедливо. Если до выборов 28-го или даже до промежуточных 26-го партия Маска выставит кандидатов, они могут отбирать голоса у республиканцев в ключевых штатах. Не знаю, надо ли это прояснять, но как это работает? Вот у вас 3 кандидата. От демократов, от республиканцев и от партии Маска. Значит, условно предположим, что тех, кто республиканцы или антидемократы, их больше количественно. Но часть из них голосует за кандидата от республиканцев, а часть от партии Маска. И в итоге у демократов, несмотря на то, что антидемократов больше количественно, у демократов будет больше процентов в отношении каждого из кандидатов, потому что голоса будут дробиться. Поняли идею? Ну вот примерно так это устроено, и вот примерно это и угрожает республиканцам, и угрожает вполне по-настоящему. Избиратели-протестники, которые пошли бы за Трампом, увлекутся харизмой Маска или его протеже. В итоге распыление голосов ни Трамп, ни люди Маска не победят, а выиграет третий кандидат от Демпартии. Это напоминание из истории. Так и раскалывали республиканцев. Рузвельт и Та в свое время, и победил Вильсон. Или Росперо Буш поднасрал. Ну, короче, есть у Америки, по-моему, если я правильно помню выборы, так навскидку, Трамп уже открыт, кстати, называл Маска проектом демократов. Пусть даже тот действует из своей личной обиды, ибо результат объективно играет на руку Демпартии. И, соответственно, нам с вами, но об этом позже. Сценарий еще один, допустим, второй. Маск выторговывает влияние. Возможно, Маск не рвется реально разрушать республиканцев, а хочет заставить республиканцев с собой считаться. Создав угрозу ухода части голосов, он может добиться, чтобы его требования вошли в программу партии. Например, более жесткая финансовая дисциплина или поддержка его бизнес-интересов, космос, электромобили. Кто знает, тот же Ньют Гингрич, ветеран-республиканец, недавно советовал Трампу помириться с Маском, иначе пожалеешь. Если Трамп прагматик, он мог бы попытаться вернуть Илона в семью. В конце концов, Маск был одним из крупнейших доноров Трампа 2024 года, но личные амбиции, похоже, слишком велики у обоих, чтобы пойти на уступки. Пока риторика только ожесточается. Маск даже поддакивал идее импичмента Трампа, квотвитнув пост с призывом заменить его на вице-президента Венса еще в первом раунде их битвы. Еще один сценарий – структурные изменения. Если партия Америка не исчезнет так же быстро, как возникла, то США могут войти в эпоху трех- или многопартийности. Это самый невероятный сценарий, но почему бы его не рассмотреть? Эфирное время бесплатное. Это тектонический сдвиг. Появление в Конгрессе, пусть небольшой, но независимой фракции из союзников Маска будет означать, что ни один закон без нее не пройдет, если расклад сил 50/50, каким он обычно и бывает. Маск, по сути, мечтает о ситуации аналогичной израильской или итальянской политике, где маленькие партии становятся балансиром власти. Для Америки, привыкшей к стабильным большинствам, или большинствам, как правильно, это рецепт парламентского кризиса или как минимум нестабильности, чем, собственно, Трамп и пугает избирателей. Но кто знает, может из этого хаоса и родится что-то новое, например, реформа избирательной системы, те же ранжированные выборы, как предлагают некоторые, которые облегчили бы жизнь третьим партиям. Пока это фантастика, но факт в том, что ни один такой богатый и влиятельный игрок, как Маск, раньше не бросал прямой вызов партийной дуополии. Даже у Пера или Блумберга не было своей медиаплатформы и фан-базы в десятки миллионов по всему миру. На ближайшую перспективу же понятнее всего сценарий конфронтации. Трамп и Маск будут продолжать обмениваться ударами информационными, политическими, а возможно и юридическими. Трамп может попытаться реально инициировать проверки Маска через Минюст, Конгресс, спецслужбы, рычагов хватает. Уже сейчас республиканцы-трамписты, некоторые из них, требуют расследовать, честно ли получил гражданство Маск, не скрыл ли чего при натурализации. Например, вспоминают старую историю, что молодой Маск будто бы работал без нужной визы. Сам он это отрицает. В ход идут откровенно уморительные заявления. Один конгрессмен назвал Маска антисемитом и социалистом и призвал немедленно денатурализовать и депортировать. А когда тот Зиги за Трампа кидал, что-то он антисемитом не был. Это, как известно, был салют Белами. Маск, в свою очередь, наверняка воспользуется всеми ресурсами для борьбы. Возможно, мы увидим новые компроматы на Трампа в его исполнении. Раз он уже тронул тему Эпштейна, то дальше свободно может всплыть что угодно, от финансовых тайн до семейных драм. У Маска есть друзья-хакеры, да и просто внутренняя информация о команде Трампа он поднабрал за полгода работы в Белом доме. Плюс его департаменту давали допуск в самый
темные закоулки. Так что скучно не будет. Как остроумно заметили в соцсетях, он достал попкорн, но не чтобы смотреть, а чтобы взорвать его ракетой. И тут у вас появится вопрос, а мы-то за кого? Под «мы» я подразумеваю людей, для которых основные события разворачиваются на украинском фронте. Кто поддерживает Киев в борьбе с агрессором и выступает за помощь Украине от США и санкций в отношении России. Очевидно, и Трамп, и Маск не друзья Киева, мягко говоря, хоть каждый по своей причине. Дональд Трамп всегда относился к помощи Украине скептически. Еще в свой первый срок он запомнился скандалом с заморозкой военной помощи в 19-м, что привело к попытке импичмента, которая в итоге привела к Джавелину. Но это долгая история. Теперь, вернувшись в овальный кабинет, Трамп принялся сворачивать поддержку Украине официально. Вот совсем недавно, в начале июля, его администрация объявила, что останавливает передачу Украине ряда вооружений, выделенных еще при Байдене, в списке ракеты для комплексов Patriot и многое другое. Формальная причина — пересмотр запасов и America First, но все понимают, Трамп просто не хочет дальше втягиваться в противостояние с Путиным. Его спикеры говорят о смене приоритетов и о том, что Америка, дескать, не должна всем подряд помогать. И хотя риторика Трампа в последние недели становится все более недружественной по отношению к Путину и даже наоборот более позитивной по отношению к Украине, реальные действия Украине пока только вредят, а Путину помогают. В Москве, например, ликовали, когда сейчас помощь Украине остановили. Кремль заявил, что чем меньше оружия получит Киев, тем быстрее наступит мир, имея в виду капитуляцию Украины. Так что назвать Трампа другом Украины, а тем более надежным партнером, вряд ли язык повернется. Маск формально не политик, но его влияние на ситуацию с войной еще более непосредственное. С одной стороны, его старлинки с первых дней обеспечивали связь для ВСУ, за что ему большое спасибо. С другой стороны, Маск в какой-то момент начал делать скандальные заявления, которые украинцы совершенно справедливо восприняли как пророссийские. К примеру, осенью 22-го он предлагал мирный план, подразумевавший фактически уступки РФ, повторные референдумы под эгидой ООН и признание Крыма российским, и повторял риторику Маргариты Симонян про Хрущева и все такое. В 23-м стало известно, что Маск и вовсе ограничивал работу Старлинка на оккупированных территориях, сорвав украинскую атаку на российский флот из-за страха спровоцировать ядерную войну. Эти шаги многие расценили как игру на стороне Кремля, и совершенно справедливо. Уж не знаю, по заказу Кремля или нет, но Маск явно своими действиями ему неоднократно помогал. Также Маск общался с Путиным, как уверенно пишут многие западные издания, чем, кстати, нарушил американские законы. Ну что я вам рассказываю, все это вы сами помните. Короче говоря, для Украины Трамп и Маск сомнительные фигуры. Трамп тот, кто может лишить жизненно необходимой поддержки под предлогом «они сами разберутся» или договориться о капитуляции Украины. Маск тот, кто может в критический момент вырубить свет и интернет, если посчитать украинские действия чересчур наступательными и будет дальше вещать о мире любой ценой. Однако сама по себе их битва — это, на мой взгляд, хорошо. Чем больше будет для Трампа рисков потерять поддержку части республиканцев, тем выше шанс, что он будет пытаться им угодить, в том числе крылу ястребов, которые считают, что единственным лозунгом может быть только мир через силу, и выступают за давление на Кремль и помощь Украине, как тот же сенатор Линдси Грэм. Таких немало, и чтобы заручиться их поддержкой, Трамп может стать сговорчивее. Маск же, в свою очередь, будучи увлеченным конфликтом с Трампом и созданием партии, стал гораздо меньше распространять российскую пропаганду. Видимо, силы внимания не остается. Тоже какой-никакой плюс. Но если самый богатый человек в мире осуществит задуманное и достигнет каких-то успехов к промежуточным выборам, подарив, например, демократам лишние места, то и вовсе хорошо. При всем моем отношении к Демпартии, они четко выступают за поддержку Украины. И если они возьмут новые места и получат возможность давить на Трампа, Украина от этого точно выиграет. Что у нас по итогу? Противостояние Трампа и Маска разворачивается как сезон напряженного политического сериала. Кстати, вы заметили, что заставки Санта-Барбары не было. Это не потому, что я забыл, а потому что, к сожалению, кто-то выкупил права на эту музыку, вот, и на прошлый ролик прилетел, поэтому пришлось даже вырезать этот кусок, поэтому извините. Санта-Барбару дорисуйте в своей голове сами, хотя, я думаю, при перечислении всего произошедшего она у вас и так нарисовалась. В главных ролях у нас эксцентричный техномагнат, считающий себя спасителем Америки, не менее эксцентричный экс-президент, уверенный, что спаситель — это он сам. Сюжет включает все: угрозы депортации, разоблачение в стиле списка Эпштейна и запуск новой партии, даже намеки на импичмент. Казалось бы, такого не придумаешь, но это реально США образца 2025 года. Что будет дальше? Вариантов много. Возможно, Маск остынет и сделает вид, что пошутил с партией, как он не раз внезапно передумывал по разным вопросам. Возможно, Трамп, занятый управлением страной, забудет про Маска на время, до выборов еще 3 года. Но весьма вероятно, что ни один не уступит. Оба слишком горды и мстительны. Их конфликт уже вышел на принципы. Трамп не терпит нелояльности и конкуренции за лидерство на правом фланге. Маск не терпит, когда его публично унижают и угрожают бизнесу. Пока заметно, что эскалация продолжается. Каждую неделю всплывает что-то новое. То Маск удаляет твиты, это обсуждают на ABC, то Трамп намекает на психические проблемы Илона, то в Конгрессе требует расследовать Маска на предмет связи с террористами. Ни один из них не выглядит безусловным победителем и лидером. Трамп хоть и у власти, но рискует перестараться, превращаясь в прямо-таки диктатора, гонящего опального олигарха, что вызовет реакцию. Маск рискует переоценить свои силы и действительно разбить антидемократический электорат, сыграв на руку тем же демократам.
демократам, которых он тоже не жалует. Американская политика явно входит в эпоху неопределенности, хотя она зашла туда намного раньше, конечно. Если раньше речь шла о противостоянии Трампа с либеральным истеблишментом, то теперь у Трампа война на два фронта – против демократов и против беглого союзника-миллиардера. Как шуточно написала одно из изданий, после эпичной ссоры со своим первым дружком Трампу остается только грозить отправить его на Марс, Дамасскую дорогу. Впрочем, Маск и сам не против улететь на Марс, прихватив с собой свободу для Америки. У кого из них больше шансов, покажет время, а пока можем приготовить попкорн и наблюдать за этим спектаклем с иронией и надеждой, что итог будет позитивным для Америки и для Украины. Ну а на судьбу Трампа и Маска, я думаю, вам насрать так же сильно, как и мне. С вами был Майкл Наки, до скорых встреч, всего доброго, пока.